Депутат от Европейской солидарности обвинила спикера Верховной Рады в нарушении регламента. Народный депутат от Европейской солидарности Ирина Геращенко на заседании Верховной Рады сегодня, 19 октября, предложила отстранить от ведения заседания недавно назначенного спикера парламента Руслана Стефанчука. Об этом сообщает СМИ. Вчера во время голосования Согласительного совета говорили о чем угодно, только не о повестке дня сессии. Мы ее не проголосовали. То есть с первых минут вашего спикерства вы ведете себя хуже, чем Разумков. Начинаете нарушать процедуру, регламент. И вчера не был проголосован за повестку дня на этой неделе. Поэтому мы предлагаем вам отстраниться от ведения сейчас заседаний, сказала Геращенко. Данное заявление развеселило бывшего председателя Верховной Рады Дмитрия Разумкова. Политик рассмеялся. В ответ на слова Геращенко действующий спикер парламента попросил заявление от двух фракций, необходимую для начала соответствующей процедуры. Но ее не было. Поэтому Стефанчук с улыбкой сказал: «Нет от двух фракций. Хорошо, идем дальше. Хочу напомнить, что по регламенту должна быть подпись. Пока ее нет, я продолжаю».